Сегодня мы поговорим о том, как важно уметь выражать свои чувства и намерения через поступки и жесты. Вот несколько ключевых моментов, которые помогут вам в этом. 1. Самодостаточность. Самодостаточность – это не просто слово, это целая философия жизни. Это состояние, когда человек находит гармонию внутри себя и не зависит от внешних обстоятельств для своего счастья. Время, проведенное в одиночестве, не должно быть временем пустоты, а временем возможностей. Это шанс заняться тем, что действительно важно для вас, будь то чтение, медитация, творчество или физические упражнения. Когда вы проводите время сами с собой, вы учитесь понимать свои истинные желания и потребности. Вы начинаете ценить тишину, которая позволяет вам слышать свой внутренний голос. Занятие любимым, хобби или спортом не только улучшает физическое состояние, но и приносит удовлетворение от осознания того, что вы делаете что-то полезное для себя. Самодостаточные люди привлекают к себе других, потому что они излучают уверенность и внутреннюю силу. Они не ищут одобрения у других, потому что они уже одобряют себя. Они знают свою ценность и не позволяют никому умалять ее. Это не эгоизм, это самоуважение. Именно такая самодостаточность привлекает в нашу жизнь людей, которые уважают наши границы и ценят наше время. Она создает здоровые и сбалансированные отношения, в которых каждый человек может расти и развиваться, не теряя своей индивидуальности. Помните, что ваше личное пространство и время – это священные ресурсы. Используйте их с умом, и вы увидите, как ваша жизнь будет расцветать во всех отношениях. Представьте, что вы решили провести выходной день в полном одиночестве. Вы отключаете телефон, чтобы никто не мог вас потревожить, и начинаете день с утренней пробежки в парке. Воздух свежий, и вы чувствуете, как каждый вдох наполняет вас энергией. После пробежки вы возвращаетесь домой, готовите себе питательный завтрак и наслаждаетесь им в тишине своей кухни. Затем вы решаете посвятить несколько часов своему хобби – живописи. Вы раскладываете краски, берете кисть и начинаете переносить на холст образы, которые давно зрели в вашем воображении. Нет спешки, нет сроков, только вы и ваше творчество. После обеда вы решаете прочитать книгу, которую откладывали на потом. Вы устраиваетесь поудобнее в кресле и погружаетесь в мир автора, забывая обо всем на свете. Вечером вы занимаетесь йогой, что помогает вам расслабиться и подвести итоги дня. Вы чувствуете, как напряжение покидает ваше тело, и ум успокаивается. Проходит день, и вы понимаете, что не испытывали ни капли одиночества. Вы были заняты делами, которые приносят вам радость и удовлетворение. Вы ценили каждую минуту, проведенную с собой, и теперь чувствуете себя полным сил и готовым к новым достижениям. Это и есть истинная самодостаточность. 2. Уверенность. Уверенность – это нечто большее, чем просто качество. Это язык, который мы говорим без слов. Это музыка, которую мы играем без инструментов. Она начинается с момента, когда мы встаем утром и смотрим на себя в зеркало, готовясь встретить новый день. Ровная осанка – это не просто правильное положение плеч и спины. Это отражение внутреннего состояния, когда каждый шаг говорит окружающим: «Я знаю, кто я, и я горжусь этим». Зрительный контакт – это мост, который соединяет две души. Когда мы смотрим человеку в глаза, мы не только показываем свою открытость и готовность к общению, но и приглашаем его поделиться своим миром с нами. Это акт доверия и уважения, который говорит: «Я здесь, чтобы слушать и понимать, а не только чтобы быть услышанным». Уверенность не означает отсутствие сомнений или страхов. Это способность стоять прямо перед ними и сказать: «Я сильнее». Это не броня, защищающая от мира, а скорее свет, который мы излучаем, освещая путь для себя и для других. Когда мы входим в комнату, наша уверенность – это первое, что чувствуют люди. Она не кричит, но и не шепчет, она просто есть, как воздух, который мы дышим. Она не требует внимания, но естественно привлекает его, создавая вокруг нас ауру успеха и достоинства. Итак, давайте будем стоять прямо, смотреть миру в глаза и идти по жизни с уверенностью, которая рождается не из того, что мы делаем, а из того, кто мы есть. Пусть каждый наш шаг будет отражением нашей уникальной сущности, и пусть каждый взгляд будет приглашением миру узнать нас лучше. 3. Внимательность.
Внимательность – это не просто способность слушать, это искусство быть полностью присутствующим с вашим партнером. Когда вы слушаете, не перебивая, вы отправляете мощный сигнал. Твои мысли важны для меня. Это создает атмосферу доверия и уважения. Но внимательность выходит за рамки слов. Это также означает чувствовать и понимать невербальные сигналы, жесты, мимику, тон голоса. Невербальное общение может раскрыть гораздо больше, чем слова. Откликаясь на эти сигналы, вы показываете, что цените не только мнение, но и чувства вашего партнера. Представьте ситуацию. Ваш партнер рассказывает о проблеме на работе, и вы видите, как его плечи напрягаются, голос становится тише. Ваша задача – не только услышать слова, но и уловить эти тонкие изменения. Ваш отклик – это не просто слова утешения, это ваше присутствие, ваше тепло, ваша поддержка. Внимательность – это также умение читать между строк. Когда ваш партнер говорит «я в порядке», но вы чувствуете, что это не так, важно деликатно подойти к этому. Может быть, стоит спросить: «Ты уверен? Я здесь, чтобы тебя поддержать». В конечном итоге внимательность – это дар, который мы можем дать друг другу. Это способность быть настоящим, отзывчивым и сочувствующим. Это то, что делает отношения глубокими и значимыми. И помните, внимательность – это путь в обе стороны. Как вы слушаете, так и вас будут слушать. Создавайте пространство для общения, где каждый чувствует себя услышанным и понятым. Это и есть истинная суть взаимоотношений. 4. Независимость. В этом мире, где мы так часто ищем одобрение других, независимость в отношениях – это драгоценный камень, который не только украшает, но и укрепляет связь между партнерами. Независимость не означает отсутствие заботы или любви, это означает способность принимать решения, которые отражают вашу сущность, ваши ценности и убеждения. Принятие решений без постоянной нужды в одобрении партнера – это истинное проявление зрелости и самодостаточности. Это не означает, что вы игнорируете мнение вашего партнера, но вы не зависите от него для каждого выбора, который делаете в жизни. Это демонстрирует вашу способность стоять на своем и вашу независимость. Независимость в отношениях также означает умение уважать границы и пространство друг друга. Это понимание того, что каждый из партнеров имеет свою жизнь, свои интересы и свои страсти. Поддерживая друг друга в индивидуальных стремлениях, вы создаете более крепкие и здоровые отношения. Стоицизм учит нас ценить свободу выбора и внутреннюю силу. В отношениях это переводится в способность сохранять спокойствие и ясность ума даже в сложных ситуациях, не позволяя внешним обстоятельствам влиять на наши решения. Независимый человек способен взглянуть на ситуацию объективно и принять решение, которое будет лучшим для всех участников отношений. В конце концов, независимость – это не одиночество. Это сила, которая позволяет вам быть целостным человеком в отношениях, не теряя себя. Это возможность любить и быть любимым, сохраняя при этом свою уникальность и целостность. 5. Щедрость. Щедрость – это не просто дарение подарков или материальных благ. Это искусство делиться самым ценным – кусочками своего времени, теплотой взгляда, искренностью улыбки и безграничностью внимания. Ведь именно такие дары способны зажечь огонь в сердце и укрепить связь между людьми. Когда мы говорим о щедрости в отношениях, мы подразумеваем готовность быть рядом не только в моменты радости, но и в минуты испытаний. Поддержка, которую мы оказываем друг другу, создает невидимый, но крепкий мост доверия и взаимопонимания. Щедрость души – это также способность прощать, отпускать обиды и дарить второй шанс. Это проявление великодушия, когда мы не требуем взаимности за свои добрые дела, а делаем их, руководствуясь лишь внутренним порывом сердца. Великие умы прошлого учили нас, что истинная щедрость не знает границ и не ищет награды. Она исходит из глубины нашего «я», из той части, которая стремится к гармонии и единению с миром. Щедрость – это путь к внутренней свободе, к осознанию того, что давать значит жить полноценной, наполненной смыслом жизнью. Помните, что щедрость начинается не с размера подарка, а с искренности намерений. Маленький жест внимания, выраженный в нужный момент, может иметь гораздо большее значение, чем самый дорогой подарок, сделанный без души. Так давайте же будем щедрыми не только по праздникам, но и в обыденной жизни, даря окружающим не просто вещи, но и частички нашего сердца.
И тогда, возможно, мы сможем приблизиться к пониманию того, что такое настоящая любовь и гармония в отношениях. 6. Позитивность. Позитивность – это не только улыбка и хорошее настроение. Это еще и умение видеть красоту в обыденности, находить радость в мелочах и ценить каждый момент жизни. Это способность принимать мир таким, какой он есть, с его несовершенствами и неожиданностями, и находить в этом своего рода совершенство. Вспомним древних философов, которые учили нас, что счастье заключается в гармонии с самим собой и окружающим миром. Позитивность – это и есть та гармония, которая позволяет нам оставаться целостными, несмотря на внешние бури и невзгоды. Позитивный взгляд на жизнь – это также и выбор ответственности. Ответственности за свои мысли, слова, поступки и в конечном итоге за свое счастье. Это понимание того, что каждый из нас – кузнец своей судьбы, и каждый день дает нам шанс формировать ее так, как мы видим это правильным. Так что давайте встречать каждый новый день с уверенностью в том, что он принесет нам новые возможности для роста, радости и позитивных изменений. И пусть наш позитивный настрой станет тем светом, который будет притягивать к нам людей, события и обстоятельства, создающие лучшую версию нашей жизни. 7. Страсть. Страсть – это огонь, который горит внутри нас, словно древний факел, освещающий путь к нашим самым глубоким желаниям. Она несет в себе магию, способную преобразить обыденность в великое, а серость – в яркие краски. Страсть – это нечто большее, чем просто эмоция. Это наша связь с жизнью, наша способность восхищаться, любить, творить и искать смысл. 1. Страсть к жизни. Представьте себе, что вы художник, а каждый день – ваша палитра. Вы берете кисть и наносите яркие мазки на холст времени. Вы видите красоту в мельчайших деталях, в улыбке прохожего, в запахе цветущих цветов, в звуках дождя. Страсть к жизни – это ваша способность видеть мир так, как будто вы впервые открыли глаза. 2. Страсть к работе. Не просто обязанность, не просто способ заработать деньги. Работа – это ваша возможность воплотить свои идеи, создать что-то ценное, оставить след во времени. Страсть к работе – это тот огонь, который подогревает вас, когда все вокруг кажется холодным и безразличным. 3. Страсть к увлечениям. Музыка, спорт, путешествия, искусство – это не просто хобби. Это ваша душа, воплощенная в действиях. Когда вы играете на гитаре, вы не просто двигаете пальцами по струнам. Вы переноситесь в другой мир, где нет места для суеты и тревог. Страсть – это не всегда радуга и солнечный свет. Иногда это буря, разрывающая небо на части. Но именно в этой буре мы находим себя, свою сущность. Мы несем ее в себе, словно священный огонь, и передаем его друг другу. Дорогие друзья, не бойтесь страсти. Она – ваш компас, указывающий путь к себе. Позвольте ей гореть в вас, и вы обретете силу, чтобы преодолевать любые трудности. Пусть ваша жизнь будет полна страсти, как небо звездами в темную ночь. Эти принципы помогут вам не только показать свою ценность партнеру, но и укрепят вашу личность и самооценку. Помните, что настоящая ценность исходит изнутри, и когда вы это осознаете, окружающие неизбежно это заметят.